текст будем читать с вами, две истории. Евангелие от Марка, 8 глава, 22 и до 30 стиха. Евангелист Марк описывает очень интересную историю из жизни Иисуса Христа, когда Иисус Христос ходил еще по земле, и много чего происходило с тем, где Он появлялся. Кого-то Он исцелял, кого-то изгонял бесов, кого-то Он обличал во грехах. И вот очень интересная ситуация. Читаем 22 стих Евангелия от Марка, 8 глава. Приходит в речь об Иисусе Христе, и приводят к нему слепого и просит, чтобы прикоснулся к нему. Иисус, взяв слепого за руку, вывел его вон из селения и, плюнув ему на глаза, возложил на него руки и спросил его, видит ли что. Он взглянул и сказал, вижу проходящих людей, как деревья. Потом опять возложил руки на глаза ему и велел ему взглянуть. И он исцелел и стал видеть все ясно. И послал его домой, сказав, не заходи в селение и не рассказывай никому в селении. И пошел Иисус с учениками своими в селение Кесарии Филипповой. Дорогу он спрашивал учеников своих, за кого почитают меня люди. Они отвечали за Иоанна Крестителя, другие же за Илью, а иные за одного из пророков. Он говорит им, а вы за кого почитаете меня? Петр сказал ему в ответ, ты Христос. И запретил им, чтобы никому не говорили о нем. Вот такие вот две истории, которые записаны в Евангелии от Марка. И знаете, раньше, смотря на эти истории, вот Евангелист Марк касался мне менее интересным из всех евангелистов, которые есть в Библии. Марк, Иоанн, Лука и Матфей. Но если вы начнете читать и пытаться понять, и может быть, возьмете еще, прибежите к каким-то объяснениям, комментариям, может быть, начнете долго работать над этим Евангелием, читая его, пытаясь связать истории между собой, вы убедитесь в том, что Евангелист Марк очень хороший Евангелист. Они все хороши, но Евангелист Марк по-особенному хороший. И на первый взгляд нужно посмотреть на эти две истории и сказать, Евангелист Марк, ты ошибся. Связал эти две истории или поставил их рядом? Просто история об вот этом слепом, она есть только в Евангелии от Марка. И можно ошибиться, сказав, что зря он соединил эти две истории. Ничего общего. Слепой из Вифсаиды и провозглашение Петром Иисуса Христа Господом живым и тот, кто должен при... умереть за все человечество. Но давайте пойдем дальше и посмотрим несколько важных мыслей. На самом деле эта история... из эти две истории, они на одну тему. Одна тема, и это тема о прозрении. Это тема о процессе прозрения. Если говорить о этом чуде, о том, что произошло с этим слепым, то оно на самом деле уникальное. Это одно чудо, которое есть в Новом Завете, в котором Иисус Христос исцеляет человека, и это происходит не сразу же. Обычно это как происходило? Иисус сказал, что-то сделал, прикоснулся, и люди получали исцеление. Единственная история, где это не происходит сразу же. Какой-то процесс мы здесь видим. А -а -а. Несколько каких-то вещей нужно было сделать. Для Вначале Иисус взял, он взял его за руку, вывел его из этого селения, плюнув ему в глаза. Интересные методы. Возложил на него руку и спросил его, видит ли что. И заметьте, что-то в глазах этого слепого прояснилось. И он отвечает, Иисус говорит, вижу как что. Что-то мутное, не что-то ясное. И люди, говорят, как деревья, что-то передо мной ходит, что-то движется. То есть немножко зрение появилось. Сперва слепой увидел немножечко. И если мы возьмем следующую э, историю, где Иисус спрашивает, за кого почитают меня люди, у этих же людей, которые окружали Иисуса Христа, была та же слепота, которые смотрели на Иисуса и не замечали в нем того, кто пришел в этот мир для того, чтобы спасти их, но не видели кого в нем? Кто-то, какого-то пророка, это Иоанна не... Крестителя, Илью, Иеремию, или еще кого-то из пророков. Да. И вот есть, это, есть такая аналогия в том, что этот слепой сперва видит при первом прикосновении Иисуса мелькающие деревья. И точно так же люди вокруг замечают эти... Возможно, какие-то другие личности, но не Христос как Спаситель. Не Христос как Мессия, который должен спасти человечество. Но когда мы видим, что, что происходит дальше, Иисус после второго прикосновения к глазам слепого, Он стал видеть все ясно, четко. Он все видит четко. Второе духовное прикосновение в виде вопроса Иисуса Христа к ученикам. Он говорит, а за кого вы почитаете меня? И вот прозревает их не глаза. И они что говорят? Петр от лица всех учеников говорит, ты Христос. Иоанн Лис Матфея описывает, что ты Христос, живой Бог. То есть они провозгласили и увидели, это слепота спала с их глаз. В этих двух историях очень сильная духовная параллель. Можно пройти их и не заметить, но важно увидеть эту духовную истину и вынести ее из этого текста. Я думаю, какое применение может сегодня быть для нас? Возможно, знаешь, ты ходишь давно уже в эту церковь или еще куда-то, и ты э, видишь людей, видишь какую-то программу, организацию, каждый что-то делает, но ты до сих пор так и не увидел. Ты видишь до сих пор эти мелькающие деревья, но ты так и не увидел того, кто стоит за всем этим. За всем этим стоит Иисус Христос, Который собрал нас здесь всех. Возможно, ты смотришь на все, что окружает тебя, творение, сам на себя смотришь, смотришь в зеркало и поражайся тому, насколько ты прекрасно создан. И во всем этом ты видишь мелькающие деревья. Ты не идешь дальше для того, чтобы увидеть Творца, живого Бога, который создал тебя. Возможно, ты слушаешь проповедь, и часто в этой церкви мы проповедуем Иисуса Христа, как того, кто умер лично за твой грех. Мы говорим, что лично за твой грех он умер, и лично тебе нужно принять решение в том, чтобы откликнуться на то, что сделал Иисус Христос для тебя. И, возможно, ты в этом тоже видишь мелькающие деревья. Но хочу просто вдохновить тебя для того, чтобы ты сегодня мог прозреть, для того, чтобы сегодня это, эта ясность появилась в твоих глазах. Чтобы ты мог увидеть за всеми этими мелькающими деревьями кого-то очень важного, кого-то очень ценного. Знаете, мы часто говорим о том, что Бог любит человечество. И иногда мы стал замечать, что все приходит к тому, что мы как-то себя даже лучше от этого чувствуем. Замечали такое? Когда мы говорим о том, что э, Бог любит тебя, Он умер за тебя, Он все сделал для того, чтобы спасти себя, спасти тебя, и ты думаешь, как бы поднимаешь авторитет в своих же глазах, ты такую ценность какая-то. Я хочу прочитать одну выдержку из одной очень интересной книги. Книга называется Доктрина трудной благодати. Давайте просто послушайте внимательно. Теперь, вот этот текст. Теперь давайте представим, что Бог обращается к вам и говорит, я люблю тебя. Что Он имеет в виду? Может быть, ты для меня так много значишь? Я не могу без тебя жить. Твой характер, твое умение поддержать беседу, твоя улыбка, твоя красота, все это привлекает меня. На небесах было бы скучно без тебя. Я люблю тебя. Между прочим, это достаточно близко к пониманию современных теологов, пытающихся навязать нам терапевтического Бога. Должно быть, им потряс... Должно быть мы потрясающие, потому что Бог любит нас. Кроме того, добрый, старый Бог достаточно уязвим и испытывает ужасные мучения, если мы говорим Ему «нет». В этом месте серьезные христиане должны объединиться и закричать «Верните нам назад доктрину бесчувственности Бога». Послушайте, какому выводу дальше автор ведет. Когда он говорит, что любит нас, может быть, Бог имеет в виду следующее. С нравственной точки зрения у вас воняет изо рта, носы картошкой, жирные волосы, колени смотрят в разные стороны, и жир, и жуткий характер. Ваши грехи делают вас ужасно отвратительными, но я все равно вас люблю. Не потому, что вы привлекательны, а потому, что любовь является моей сущностью. А когда речь идет о верующих, Бог добавляет, я возлюбил вас до сотворения Вселенной не потому, что вы мудрее, лучше и сильнее других, но потому, что я по своей благодати избрал возлюбить вас. Вы мои, и вы вас от моей любви, преданной вам через Иисуса Христа. Прекрасные слова, которые помогут нам, и пусть они помогут каждому из нас задуматься о Божьей любви к тебе лично. Не потому, что ты такой классный, ценный, Просто цену тебе нельзя сложить. Нет. Ужасный, пораженный грехом, нуждающийся во спасении. И Христос говорит, все равно люблю тебя. И Христос говорит, все равно люблю тебя. Не потому, что ты какой-то там, а потому что я решил любить тебя. Последний маленький пример. Один отец рассказывает, говорит, у меня дети, и мама им шила такие одеялка. И у каждому ребенку шила свое одеялка. И говорит, эти, у детей есть такая привычка все смоктать, жевать, облизывать. Вот даже я иногда говорю, если вы меня где-то увидите в соплях, в спинах, это нормально. Говорю, я папа. Так этот отец говорит, эти одеялка, они со временем портились. Как бы если дети грызут, там появляются дырки. Мама же любящая что делать? Конечно, зашивает эти дырочки. Как бы, и эти одеялка, они как бы выглядят уже не очень хорошо. Но что происходит, когда ребенок видит эту одеялку, у него глаза светятся. Он берет это одеялко, и это самое любимое, что у него есть. Мамина одеялка. И знаете, если бы кого-то из вас попросить прийти домой и ну, поубирать дома, вы бы в первую очередь взяли эти одеялки и сказали, что это за мусор у тебя дома, и выбросили их на мусор. Но знаете что? В чем парадокс и в чем красота, что то, что не ценно для вас, то, что может выглядеть для вас мусором, ценно для маленького ребеночка, и он считает что это большой ценностью, Точно так же и Бог, Он смотрит на тебя, и Он, возможно, так и есть. Мы являемся этими порванными, грязными, всех в соплях одеялками. Но Бог любит это одеялко, потому что Он решил любить это одеялко. Пусть Бог поможет думать об этом больше тебе. Да? И сегодня мы хотим призвать к тому, чтобы каждый из нас мог думать о том, что сделал для него Христос. Аминь. Аминь.